Основные дорогие подписчики это в комментарии писали, что якобы я обманываю. Да, это наши, это, к сожалению, наши мусульмане, они верят, когда это мусульманка плачет, рыдает, что помогите мне, пожалуйста, у меня нету квартиры, нету жилья, или я голодаю, или холодаю, а я не буду плакать. Я просто вот это не хочу, что вот от жалости это кто-то мне это помочь. Ради Аллаха, как это моя знакомая, это сестра мусульманка Казахстана, она сказала, однако, что некоторые мусульмане, они не понимают термины это вот машалла, баракалла, это ради Аллаха, не понимают. Понимающий это не спрашивает, что помочь и как помочь, где помочь. Сразу это оставляет свой номер телефон, вот пиши сестре, мы хотим тебе помочь. Зачем столько это сообщений писать? А я номер давно оставила. Я вчера только номер поменяла. А мой номер до вчерашнего дня это действовал. А сегодня уже не действует. Я номер поменяла. Если кто хочет помочь, пожалуйста, свой номер ставьте. Еще раз говорю вам, от жалости не надо помочь мне. Ради Аллаха, кто хочет, помогите. Если не хотите, в судный день перед Аллахом потом это будет отвечать, что я к вам обратила, а вы не помогли. Потому что в судный день все мы это перед Аллахом будем отчитывать, что кто кого помог ради Аллаха, кто это мимо прошел. Вот так это хотела вам сказать. Поэтому не говорите, что я обманываю. А зачем это мне обманывать, что столько видео снимать и это обвинять кого-то? Это не мой характер, это не мое поведение кого-то обманывать, кого-то как это, как сказать, к себе привлекать, что это мне помог или как это быть это рядом со мной. Единственный один человек, вот это Магомед Магомедович, там пишет, что это я это хочу связаться. Только это один человек. Больше никто мне как это не вышел и не вышло, что хочу помочь. Я вчера это все это WhatsApp это очистила. WhatsApp у меня это все очистила, все это удалила. Почему? Потому что люди, которые они просто болтают со мной. Болтунья мне не надо. Кто, как у нас есть пословица, кто по-мужскими, пожалуйста, рядом со мной будьте. Если кто не хочет, не хотят это помочь, не хотите, как хотите. Но я сегодня, это я сон видела, что это моя племянница, вот это племянник, который хочет меня убить, это его сестренка, она говорит, это тетя, пойдем в магазин. Они никогда со мной в магазин, в базар не ходили. А во сне она говорит, пойдем в магазин, тебе купим красивое платье, у тебя жене новое платье. Я говорю, хорошо, пойдем. Пошли в магазин, там желтые какие-то цветы, выбирали, я говорю, мне не нравится. А потом красный цвет. Она говорит: "Вот эта тетя тебе это подходит". Я говорю: "Ладно, тогда купим платье красное". Красный — это кровь, правильно? Потому что пророк Мухаммед садится, что это ваш сон сообщит о вас, о вашей жизни. Потом я говорю: "Ладно, хорошо, купим красную". Я говорю: "Мне деньги не хватает". Я пойду домой, деньги это возьму, приду и куплю. Я пришла обратно, иду, адрес путала, ищу, не могу найти. Там женщины спрашиваю, они говорят: "Не знаем". Она говорит: "Я знаю, я не сообщу, где это магазин". Я говорю: "Пожалуйста, это сообщите мне". Эта женщина говорит: "Я сообщу при условии, что типа мне тоже покупать это ткань", говорит. "Моя ткань никто не покупает". Я говорю: "Хорошо, куплю". И плачу, рыдаю, это во сне. "Пожалуйста, объясните это, дайте мне это, адрес". Еще я телефон там оставила, свой телефон. Я говорю: "Телефон мой там". Это моя племянница не может мне звонить. Этот телефон оставила, потому что я номер же поменяла. Я номер поменяла, мои они не могут звонить, из-за интернета я поменяла. Я давно хотела поменять, деньги у меня не были. Вчера моя соседка, тетя Ира, она мне сказала: "Тебе долг даю, иди это поменяй свой это номер". Пошла, поменяла вчера. Это сон. Вот видите, я это как это потеряла это адрес и не могу пойти это покупать это платье, да, красную, и телефон тоже там это не могу забрать. Это чё это сообщит сон? Что они хотят мне убить, что кровь это вышел, а Аллах этого не хочет. Женщина же помешала, говорит: "Нет, я знаю адрес, я не скажу, при условии, что покупаешь". И эта женщина, может быть, кто-то это из это мои мусульмане это хочет мне помочь. Это сон сообщит от этой жизни человека. Я о них вообще не думаю. Я только во имя Аллаха сплю, во имя Аллаха просыпаюсь. А вот сон, я сон не вижу, редко сон вижу. Если вижу, это что-то сообщит о моей жизни. Вот это красное платье она хотела мне, это предлагала, что я купила, одела, мне красный цвет подходит, да, это кровь. А в итоге я не купила, в итоге мой телефон там остался, и эта женщина сказала: "Нет, я тебе это не скажу". Я ищу, перепутала дорогу, адрес перепутала, и в итоге вот не купила. В итоге они не могут меня, иншаллах, убить. Кто-то это помешает им. Вот это сон, это так это объясняет, что кто-то помешает это, что меня они не могут. Они хотят, у них есть план, значит. И вот это красный платье — это кровь.
У них есть планы, но они не могут до меня дойти, по милости Аллаха, во-первых. Во-вторых, кто-то, может быть, как это, будет рядом со мной. Иншаллах, по милости Аллаха. Поделитесь и, как это, подпишите и ставьте лайк. Но я не буду плакать, что за жалость вы мне помогли. Ради Аллаха помогите мне, если кто хочет. Если не хотите, как хотите, но Аллах мне поможет. Я сон видела, я до этого была рада, а сон мне сообщил, что, иншаллах, они меня ничего не могут делать. Я хотела это купить, предложение моей племянницы, да, красное платье. Она же предложила: "Пойдем, тебе купим платье". Она же выбрала мне этот цвет, правильно? Не я же. Вот так.